Okay, I think we can start. Welcome, ladies and gentlemen. Welcome very much, and thank you all for coming here, for your interest in the topic that has been on the agenda of the Open Dialogue Foundation for a number of years. We have also seen a growing interest of the international community in the topic of the issue of politically motivated misuse of Interpol by non-democratic states. That has become a growing pattern, basically, of persecution of political opposition, of journalists and civil society activists that are critical of the regimes of non-democratic states. First of all, let me stress that the Open Dialogue Foundation recognizes a very important role that Interpol is playing in fighting organized crime. And we welcome very much that, partly thanks to the increased general debate on the need for stronger safeguards for human rights within the process of the organization and structure of Interpol, the organization itself has become a little bit more open in talking to the representatives of the civil society, and they have expressed more willingness to dialogue with representatives of civil society on these important issues. First steps have been taken to address the problem and to reform Interpol. And we are happy, very happy to see that some of our recommendations have also been taken into account. Two examples of such first positive measures are the refugee policy and the mechanism which suspends the publication or the visibility of the red notice in the Interpol database pending the final outcome of the compliance verification procedure. That said, it is clearly, there is still a clear lot to be done and a lot of work is still ahead of us. And in order for these positive first steps and initiatives to become fully functional and viable, we need to see more and stronger cooperation between Interpol and the Interpol member states, but also cooperation of the Interpol structures with other international organizations, such as UNHCR office, for example. And the lack of an appropriate and inclusive response and action plan would actually result in the loss of credibility of the Interpol itself. We still see a number of Interpol member states that are labeled in the renowned Freedom House rating as not free, stepping up their efforts in misusing Interpol for political reasons, and trying time and again to benefit from certain automatisms within the system to persecute the political opposition and the activists that are critical of the numerous human rights violations in the given country. But these few words just by way of introduction, and we have a very interesting panel with us here today. I will present our speakers as we go, and I wish you an interesting debate, and we will also open the floor to Q&A afterwards. To my speakers, I would like to kindly remind you that each of you will have around 7 minutes to speak, and then we will open the floor to questions and answers, and hopefully we'll have an interesting debate. So I would like Oleksandra Matvichuk to start. She's the head of the board of the Center of Civil Liberties and a coordinator of the civil initiative Euromaid and SOS. She has also been awarded the Democracy Defender Award in 2016, in February this year. So please, the floor is yours. Thank you very much for giving me the floor. I will speak in Russia, so if you need, please use the special facilities. Я представляю гражданскую инициативу Евромайдан СОС, которая была создана в ответ на брутальный разгон мирной студенческой демонстрации 30 ноября 2013 года. На протяжении всего периода протестов Евромайдан СОС оказывал правовую помощь, работая практически в круглосуточном режиме, преследуемым властью людям в Киеве и в регионах. Через наши руки прошли сотни и сотни избитых, раненых людей, подвергнутых арестам незаконным, пыткам, людей, которых обвиняли в сфабрикованных уголовных и административных делах. Мы работали с родственниками пропавших, мы работали с родственниками убитых. И все это было возможно благодаря самоотверженной работе нескольких сотен адвокатов, которые бесплатно оказывали правовую помощь. Собственно, все это фиксировалось в нашей базе данных, то, с чем сталкивались мирные протестующие.
И когда Евромайдан закончился, мы передали информацию собранную, которая прямо указывала на то, что власти прибегли к масштабному и системному атаке на мирное гражданское население с целью физически ликвидировать протест. И мы передали эту информацию органам национального расследования, а также Международному уголовному суду, который начал изучение ситуации и преступлений, которые были совершены во время Евромайдана. Естественно, что так сложилось, что большинство людей, которые составляли бывшие высший политический эшелон власти, которые отдавали приказы на физическую ликвидацию, покинули страну и сейчас находятся в Российской Федерации. В Российской Федерации также находится очень много исполнителей, тех, кто совершали эти преступления своими руками. И, собственно, информация, которая была собрана нами, говорит про то, что существовал преступный сговор власти, и это прослеживается в связке слаженной работы парамилитарных группировок тетушек с правоохранительными органами, с прокуратурой, с судами, с решениями, которые в тот момент принимал парламент, принимало правительство. И для того, чтобы привлечь ответственных к заслуженному наказанию, провести расследование и восстановить справедливость для тысяч людей, пострадавших от таких незаконных действий, естественно, были использованы инструменты Интерпола. К сожалению и к нашему большому удивлению, Интерпол отказал в постановке и в оглашении в розыск высшее политическое руководство Украины и также непосредственно исполнителей. По одному из самых таких кровавых эпизодов, я напомню, 20 февраля 2014 года, есть видео, его многие, наверное, смотрели, когда видно, как безоружных людей, которые идут только с деревянными щитами, как в тире, расстреливают и убивают. И естественно, мы задались вопросами, на которые сегодня попытаемся представить первые ответы. Мы изучали документы, мы изучали материалы, которые органы государственной власти направляли в Интерпол. Мы проводили встречи с целым рядом государственных органов, с руководителем национального аппарата бюро Интерпола в Украине. И пытались понять, первое, что было основанием не оглашать в розыск бывшее политическое руководство и исполнители. То есть почему Интерпол и где именно он увидел так называемую политическую доминанту, да, политические элементы в расследовании этого дела. Нам было интересно, на основании каких документов и какого качества они пришли к довольно парадоксальным для нас промежуточным и таким, я бы сказала, абстрактным выводам, называя период протестов массовыми беспорядками и событиями, которые происходили во время смены власти в стране. И, конечно же, нас интересует, мы пытались сравнить другую практику, и нас интересует, вот, почему она настолько различна, почему, например, руководителя правого сектора, раздутого, да, одиозной фигурой российской пропаганды Дмитрия Яроша, Интерпол поставил в розыск за две недели, вот, а непосредственных исполнителей и высшее политическое руководство нет. И, конечно, нас больше всего интересует, как сделать так, чтобы Интерпол выполнял свою функцию и останавливал безнаказанность, тем самым не давал карт-бланш высшему политическому руководству страны использовать репрессивные методы против собственного населения. И здесь я бы предоставила слово своей коллеге, адвокату, который представляет семьи потерпевших, семьи Небесной Сотни, активному члену созданной после Евромайдана адвокатской консультативной группе, которая как раз работает над защитой прав потерпевших, Александре Яценко.
Добрый день. Я благодарна вам за интерес к этой теме по Интерполу и со своей стороны хотела бы сказать следующее и показать взаимодействие Украины с Интерполом именно на примере объявления в международный розыск лиц, связанных с событием 20 февраля. Всем этим лицам, о которых я сейчас буду говорить, инкриминируется, помимо прочего, умышленное убийство двух и более лиц, потому что 20 февраля с 9 утра на улице Институтской происходил правоохранительными органами Украины расстрел гражданского населения, в результате которого 47 смертей, более 200 огнестрельных ранений, при этом при всем с 9.05 ни одного зафиксированного случая ранения огнестрельных для у правоохранителя, либо и один смертельный случай в 8.58. То есть мы говорим о том, что события 20-го с 9 утра и те видеоматериалы, которые мы имеем, говорят, что люди, которые там находились, то гражданское население не являлось собой такой угрозы для правоохранителей, чтобы можно было оправдать столь массовое огнестрельное, скажем так, применение огнестрельного оружия. После этих событий основное расследование всех дел по периоду Евромайдана, в том числе 20 февраля, ведет Генеральная прокуратура Украины, и первое обращение через рабочий аппарат Украинского национального бюро было сделано уже в марте 2014 года. Оно касалось 12 лиц. Это были высокопоставленные лица Украины. То есть это был президент, который покинул страну. Это был министр внутренних дел, в подчинении которого находился непосредственно то спецподразделение, которое применяло оружие. Эти документы были перенаправлены в офис по юридическим вопросам Интерпола, и этот офис рассматривал эти запросы 8 месяцев. К сожалению, мы констатируем, что несмотря на право и возможность Интерпола запрашивать дополнительные документы, это право не было реализовано, и на протяжении этих 8 месяцев никакой дополнительной информации запрошено у украинской стороны не было. По итогу 9 января 2015 года Украина получила ответ об отказе в использовании каналов Интерпол, мотивируя это тем, что в предъявленных подозрениях она видит политический элемент, что прямо противоречит статье 3 Устава организации. При этом это письмо говорила о том, что оно относилось к бывшему политическому руководству, а также всем представителям государства, государственной власти. В последующем, когда через каналы Интерпол направлялись уже запросы о постановке в международный розыск непосредственно исполнителей, то есть командира того спецподразделения, который 20 февраля командовал и непосредственно использовал оружие, бойцов этого спецподразделения, уже на уровне украинского рабочего аппарата Интерпола был сделан отказ и мотивирован именно вот основным отказом офиса по юридическим вопросам январского, что все те события, которые у нас происходили, оцениваются все-таки с политической составляющей и касаются и любые запросы относительно представителя власти и государства, независимо от его ранга, попадают под действие статьи 3, соответственно, подлежат отказу. И Украина по вот этому эпизоду, по вот этому обвинению, подозрению некоторых лиц, к сожалению, вот на сегодняшний день это право коммуникации не смогло исполнить. Мы бы хотели обратить внимание, что мы считаем, в данном случае недостаточно было рассмотрена эта ситуация, потому что это существенная разница между действиями лиц, которые занимают высшие должности в руководстве, и между действиями непосредственных исполнителей.
И на наш взгляд, в действиях непосредственных исполнителей как раз и присутствует более уголовная доминанта, нежели политическая. Тем не менее, к сожалению, мы имеем вот такой вот негативный опыт. При том, что Украина на сегодняшний день обладает прямыми доказательствами участия, прямой причастностью этих исполнителей. Большинство из них действительно скрывается на территории Российской Федерации и, по нашим данным, не просто скрывается, а официально работает в правоохранительных органах Российской Федерации. Поэтому в этой ситуации мы бы хотели обратить внимание на следующее, что вот этот вот отказ Интерпола, он влияет не только на оценку событий, которые происходили в Украине, хотя Интерпол и не ставит под сомнение обоснованность тех подозрений, которые, обвинений, которые выдвигает украинская сторона. Он, к сожалению, имеет более негативные последствия, потому что нам кажется, что такое решение дает карт-бланш высшим должностным лицам какого-либо государства на использование ими правоохранительной системы для совершения преступлений, поскольку именно наша украинская ситуация является наглядным примером того, что такие лица могут избежать действенного и адекватного преследования с использованием возможностей Интерпол. А это, в свою очередь, будет только содействовать росту безнаказанности власти, которая преследует гражданское население. Спасибо. Thank you very much. Thank you very much. I think that from these presentations it's pretty clear that from what you've been saying, it reconfirms that Interpol has to look very closely at how it operates, and it shows that the cases are only more and more complex and complicated, and it's not going to be easier to make the decision. So there are cases where maybe someone has a political background but has committed a crime and then should legally be also looked after via the Interpol channels as well. And then we have other examples of people that actually have been searched via the Interpol channels, although the persecution and the accusations are clearly of political nature. And I would now give the floor to our next speaker, Mr. Pavel Ivlev, who is a former lawyer of Yukos Oil Company and the chairman of the Committee for Russian Economic Freedom. Pavel has also had some direct experience with Interpol, if I may say so. So please, the floor is yours. Thank you, Anna. Good afternoon, everybody. Yes, my name is Pavel Ivlev, and I'm a Russian lawyer who was admitted to practice law in Russia in 1993. For 20 years, I was a lawyer for Yukos Oil Company and Khodorkovsky, and other shareholders. And before I give you a sort of success story of Yukos Oil fight with Interpol, red notices, if you allowed me a couple of comments, because I think I'm not surprised that Interpol refused to put red notices on those police officers of Ukraine who hit to death protesters at Euromaidan. I'm not surprised because from the view of Interpol, their case is clearly political. And that's the position of the Interpol. And I would remind you that historically Interpol kept this position. Interpol, for example, did not follow for like 30 years, did not search, did satisfy the request of various countries against fascist regime criminals who were hiding in Latin America. That's not first time when Interpol is keeping that position, that if it was revolution, if it was a war, then the case is political and they're not involved. So back to the Yukos case. As you probably heard, it started in 2003. And
Tarkovsky was arrested in October 2003. So even before that arrest or after it, many UCAS managers, from top managers to low-level managers and even, you know, just ordinary employees of accounting department were under the Russian government brought the charges against them, and some of them were detained and then put to jail, or others, and much more of them, left the country. I was an outside legal counsel to UCAS. I'd never been employed by the company. However, General Prosecutor's Office of Russian Federation decided to charge me with the same criminal charges as Khodorkovsky. Together, we embezzled 200 million tons of crude oil. So I left in 2004 when our law firm was attacked in Moscow by the police and investigators. I left Russia and went to the United States and lived there with my family since. About a year after Interpol started and red notice on me, and that was obviously requested by Russian Federation, and the red notice was in force, and it was a public one on the website. So it lasts for almost 9 years. And as you can see me here now, you're probably right to assume that the red notice was removed. Yes, it was in summer of last year, 2015. I personally filed two petitions. One, the first one was rejected. Interpol, the Commission for the Control of Interpol Files, found my case not predominantly political in nature. That was 2012. In 2015, the case was found predominantly political in nature. And around this time, so we're talking about the year 2015, my red notice was removed, as well as many red notices on the other UCAS-related persons. My count, there were 28 to 29 UCAS-related persons listed by the Interpol. Most of them on the public website, but some of them hidden. So far, by now, I would say only maybe 3 to 5 UCAS-related persons are still there. So the rest were removed. The removal process, the cancellation of red notices, is not like a volunteering process on the side of the Interpol. So each person should file its own petition by itself or with the help of attorneys, which is advisable. But most of us were removed. And let me just stop for a little on what I believe are the reasons for Interpol to start this cleaning of their files. Third thing I believe is the change of leadership of Interpol. About 2 years ago, a new chairman of the Committee for the Control of Interpol Files was appointed, and she is a professor of human rights, lawyer, and the former judge of the European Court of Human Rights. So she replaced another previous chair of that commission, who used to be an IT engineer from Ireland. But more importantly, of course, the change of the top leadership of Interpol. Former Secretary General was Professor Ron Noble from the United States. And I cannot say any good word about him. On the other hand, he was awarded a medal by Russian Federation for what he was doing. Thankfully, he is now retired and been replaced by a new leader, former officer of German police. And this change of leadership, of course, led to the change of policy. And the most important change of policy of Interpol is the decision to remove from the red notice list those who are being granted political asylum in every country.
So that's the big progress for Interpol. That's the second reason. Most of Yugoslav-related persons were removed, were granted political asylum, and that was a more or less automatic reason. Of course, you need to petition, but it's more or less clear reason to remove random notice. There are some other reasons. I probably have no time to talk about them, maybe later. But thanks to this change, my former clients, colleagues are now not listed and can travel safely around the world, so not just stay in the countries which granted them political asylum, but we can now travel. And it was a long, hard work. For those who got political asylum, it was easier. For those who was not, like myself or Mr. Nevzlin, it was harder, but still there is a progress in the Interpol and in the Commission of for the Control of Interpol Files, but it takes a lot of efforts. So one who is listed should not give up. Thank you for your attention. Thank you very much. Very interesting indeed. We have mentioned the refugee policy. It is definitely a positive step. One thing I would like to mention is that what Open Dialogue has been raising with Interpol, and I know that our colleagues from Fair Trials International have also been working on this very intensively. I think this may be the occasion to raise this also with regards to other Interpol member states. It is crucial for Interpol to have a confirmation that a person has received a refugee status or any sort of international protection to actually take that person off the Interpol wanted list. And apparently it is not as automatic, and some of the Interpol member states are not that willing to confirm that for certain internal rules on data protection, which can be understandable, but I think this is also one of the issues that we should keep in mind when we discuss the reform and the changes within Interpol. And I would now like to give the floor to Mrs. Natalia Sitnik. She's the wife of Mr. Niall Malyutin. He's a Russian citizen who has been detained in Austria since December 2014. And he's fighting also a politically motivated case and a risk of being extradited to Russia. And I would like to talk about the case a little bit. Please, the floor is yours. Здравствуйте. Меня зовут Наталья Сытник. Я жена Наиля Малютина. Мой муж, гражданин России, Наиль Малютин, был задержан в декабре 2014 года в Австрии по запросу России в Интерпол. Сначала Россия обвиняла его в финансовых преступлениях, но для экстрадиции этого оказалось недостаточно, и российские следователи в дополнение инкриминировали моему мужу подстрекательство к убийству. В 2015 году было принято решение об экстрадиции из Австрии. Однако в июне 2016 года австрийский суд отправил дело об экстрадиции на пересмотр, на новое рассмотрение. Я хочу рассказать о том, как российский режим сфабриковал политически мотивированное дело против моего мужа и на что он готов пойти для того, чтобы уничтожать неугодных ему людей. С 2007 года мой муж Наиль Малютин возглавлял российскую государственную компанию, финансовую лизинговую компанию. Как оказалось, его заместители втайне от него осуществляли незаконные финансовые операции. В 2008 году мой муж инициировал финансовый аудит, который показал о том, что из государственной компании незаконным путем было выведено около 250 миллионов долларов. Мой муж также обнаружил, что к этому мошенничеству может быть причастен Игорь Юсуфов. Это крупный российский чиновник, бывший министр энергетики и друг председателя правительства Российской Федерации Дмитрия Медведева. Малютин узнал, что на выведенные из компании деньги Юсуфов приобрел верфи в Германии. Он дал интервью немецкому журналу «Der Spiegel» и предупредил об этом немецкое правительство. Юсуфов угрожал моему мужу и требовал прекратить давать интервью в средствах массовой информации. Чтобы защитить интересы инвесторов, Малютин попробовал возбудить уголовное дело, однако
в России. Однако дважды российские правоохранительные органы отклоняли его запросы. Вместо этого против него самого возбудили уголовное дело в России и обвинили его самого в финансовых махинациях. Ну, это, скорее всего, была месть, что он сделал достоянием общественности факты об вот этих крупных хищениях и причастности крупных российских чиновников к этому. Это дело очень напоминает дело Магнитского, который раскрыл крупное мошенничество, и его самого сделали обвиняемым, и в итоге он умер в следственном изоляторе в России. В деле моего мужа присутствуют два фигуранта из этого дела, которые находятся в списке Магнитского. Это Николай Будило и Виктор Воронин. Кроме того, эти чиновники, эти люди причастны и к другим политическим преследованиям в России. Кроме обвинения в финансовых преступлениях, Россия инкриминировала моему мужу еще и причастность к заказному убийству. Убийство было совершено 10 лет назад, исследователи много лет не могли найти убийцу, но в 2014 году это убийство приписали моему мужу. Доказательства следствия основываются на показаниях косвенного свидетеля Яшкина, который являлся сотрудником правоохранительных органов в России. Кроме того, он с 2013 года состоит на учете у психиатра, и в 2016 году он был признан неподсудным в связи с психическим заболеванием. Официальная информация находится на сайте Следственного комитета России. Очевидно, что дополнительные обвинения в убийстве были выдвинуты с целью дискредитации моего мужа. Ну и чтобы предоставить австрийским властям более веские основания для его экстрадиции. Как раз похожий метод применялся в деле Юкоса с Леонидом Невзлиным, когда ему тоже вменили, инкриминировали убийство. Если мой муж будет экстрадирован в Россию, он будет убит. Его дело передано и расследуется на Северном Кавказе. Северный Кавказ — это место, где наиболее тяжелая ситуация с пытками и заказными судебными расследованиями. Кроме того, он в России не сможет иметь никакого шанса на справедливый суд, на защиту и на человеческие нормальные условия содержания. Мой муж попросил убежище в Австрии. И я обращаюсь с просьбой предоставить ему убежище, пересмотреть вопрос об экстрадиции и не допустить его экстрадицию в Россию и спасти ему жизнь. Прошу прощения, спасибо. Thank you very much, Natalia. I would like to underline one thing. We have just listened to Natalia talking about the case of her husband, who has been in detention since December 2014. And this is just to decide whether he should be extradited or not. There is no decision being taken about the accusations itself. These prolonged detentions that lead to the decision on final potential extradition, even if they don't end up with the extradition itself, they cause enormous damage, personal, psychological, also financial damage to individuals, to their families. It's a very difficult situation to go through. And they have to fight very often against very powerful regimes that are using almost unlimited resources in fighting against those who are critical of their practices in the country. And I would like now to focus on the case of Mr. Alofsad Aliyev. He's an Azeri lawyer and a political refugee. And he's also a co-founder of the Network Against Human Trafficking in Azerbaijan and the president of Azerbaijan Migration Center Public Union. And I would first like to give the floor to Mr. Dmitry Morgun, who is the lawyer of Mr. Aliyev. And afterwards, Mr. Aliyev will directly talk about his case. Please, the floor is yours. Thank you very much. Дамы и господа,
Добрый день. Позвольте представиться. Меня зовут Дмитрий Маргун. Я адвокат в Украине Алавсата Алиева, гражданин Азербайджанской Республики, который в свое время властями Азербайджанской Республики в 2014 году был оглашен в международный розыск благодаря использованию базы «Интерпол». Господин Алавсат Алиев является правозащитником, помог ни одному гражданину Азербайджанской Республики получить соответствующий статус беженца, статус иммунитета так называемого, и помог осуществить несколько случаев, в которых люди могли покинуть страну, за что и был, по сути, преследован властями Азербайджанской Республики и оглашен международный розыск. Розыск его объявил Азербайджан по общекриминальным статьям за кражу, которой не было, и используя общие криминальные суды Азербайджанской Республики, был оглашен в розыск. В правительство Федеративной Республики Германия в 2014 году, через несколько месяцев, куда прибыл Алавсат Алиев, предоставили ему статус беженца в соответствии с конвенцией о статусе беженца от 1951 года. Данный статус гарантирует ему в соответствии с данной конвенцией иммунитет от преследования любых стран-участниц данной конвенции, в которую входит в том числе и Украина. Господин Алавсат, имея колоссальный опыт правозащитной деятельности, рассчитывая осуществлять правозащитную деятельность в Украине, прибыл в 2016 году в Украину. Предъявив документ, подтверждающий его статус беженца, он был все равно задержан таможенными органами Украины в аэропорту Борисполь на основании того, что по материалам украинского бюро Интерпола он находится в розыске и разыскивается властями Азербайджана. Через два дня был осуществлен суд первой инстанции. Бориспольский горрайонный суд вынес решение об аресте на время рассмотрения вопроса об экстрадиции Алавсата Алиева, и он был задержан на 25 суток, на время которой он был помещен в следственный изолятор Киева Киевской области. Я думаю, он более подробно расскажет о нарушениях процессуальных, с которыми он встретился и в то время, как и находился в следственном изоляторе. От себя хочу сказать также, что в процессе в первой инстанции были допущены грубейшие нарушения его прав, которые гарантированы ему в соответствии с Европейской конвенцией защите прав человека. К нему не был допущен переводчик с украинского на азербайджанский язык. Он не имел права выбора адвоката. Адвокат ему был предоставлен государственный, от которого он хотел отказаться, но не смог. Нами была подана апелляционная жалоба на решение первой инстанции, и апелляционный суд Киевской области, рассмотрев данное дело, по предоставленным доказательствам о наличии статуса беженца, отпустил из зала суда господина Алавсата Алиева. Несмотря на это, органами прокуратуры было подано все равно ходатайство в первую инстанцию об избрании ему экстрадиционного ареста, который был привел к однозначной экстрадиции его обратно в Азербайджан. Но суд первой инстанции, учитывая уже принятое решение апелляционной инстанции, отказал в экстрадиционном аресте также прокуратуре. Примечательно было то, что Генеральная прокуратура, как центральный орган, который в Украине занимается вопросами экстрадиции, на момент задержания господина Алиева не уведомил Управление Верховного комиссара по делам беженцев Организации Объединенных Наций. Это сделали мы вместо выполнения такой обязанности центральными государственными органами Украины. Но даже уведомив УВКБ ООН, по сути, никакого результата это не возымело. Мы защищались полностью своими силами.
своими же силами мы направили в украинское бюро Интерпола соответствующее прошение о предоставлении информации, нахождение его в розыске в данной базе. Украинское бюро Интерпола только спустя все процессуальные процедуры нам ответило о том, что он наконец снят с розыска, после чего, естественно, господин Алиев уже получил гарантированное право свободно перемещаться и передвигаться по, скажем, по миру. На данный момент неизвестно, находится ли он в розыске в Генеральном секретариате. Это нужно делать постоянно запросы текущие. По сути, конкуренция двух конвенций, конвенция о статусе беженцев и конвенция об экстрадиции, которая отталкивается от международной базы Интерпол по розыску данных лиц, вступает в противоречие между собой. И многие государственные органы не только в Украине, но и в других странах в приоритете используют все-таки конвенцию об экстрадиции, чем, естественно, нарушает основоположные права таких лиц, у которых есть иммунитет, в частности, господина Алиева. Поэтому при вопросах реформирования и подходах базы Интерпол по розыску таких людей необходимо все-таки учитывать статусные иммунитеты тех лиц, которым они предоставлены. Для того эти статусы и предоставляются соответствующими правительствами, соответствующими организациями. Хочу добавить, что, по сути, восстановление его прав именно сыграло как раз-таки четкая и категоричная позиция немецкого консульства в Украине, которое предоставило данный статус. Немецкое консульство напрямую обращалось по дипломатическим каналам и в Министерство иностранных дел Украины, и в Генеральную прокуратуру с требованием учитывания соответствующего его статуса беженца. Данное дело было показательным, и я надеюсь, что оно будет иметь свою роль в улучшении и реформировании международной базы Интерпол. У меня все, спасибо за внимание. Здравствуйте, я приветствую вас всех. Я в Азербайджане являюсь директором Азербайджанского иммиграционного центра. Это неправительственная организация, которой мы оказали правовую помощь мигрантам, независимо от их нового статуса. Мы оказали правовую помощь также тех людей, которые находились под защитой ОВПК ООН в Азербайджане. Я хочу познакомить вас с некоторыми юридическими проблемами, с которыми сталкиваются граждане Азербайджанской республики, разыскиваемые по линии Интерпола, а также некоторых лиц, получивших статус в Азербайджане, которые разыскиваются по линии Интерпола. Так как бывший спикер парламента Азербайджана, представитель Азербайджанской демократической партии, получивший статус беженца в США, Расул Гулиев, 17 октября 2005 года был задержан в Украине. Несмотря он имел статус беженца в Украине, до 2000 года даже он не был в розыске, когда в 2000 году он написал книгу «Путь к демократии», правительство Азербайджана возбудило уголовное дело, и через Интерпол начали его разыскивать. Второй политик, активист партии «Мусават» Мехти Халилбайли в 2004 году сбежал в Германию, там получил статус беженца. После получения статуса беженца он был объявлен в розыск и задержан два раза в Греции и в Швеции. Каждый раз после обращения Министерства иностранных дел Германии был освобожден. Бывший депутат парламента Гусейн Абдуллаев в 2010 году очередной раз хотел избраться депутатом парламента. Но его не регистрировали в 25-м округа, избирательного округа 29-го Низаминского района. И он начал критиковать власть. После этого возбудили против него уголовное дело. Он убежал в Германию, получил статус беженца. И когда был в Германии, написал музыкальное произведение «Не молчи». И после этого сразу возбудили уголовное дело. Сейчас разыскивает его тоже Интерпол. После этого бывший дипломат, руководитель постоянного правительства Азербайджанской республики при Европейском Совете Ариф Мамедов
за одну критику политической власти со стороны статуса на сайте Facebook был отстранен от должности. А в дальнейшем о нем было вынесено решение суда и возбуждено уголовное дело. И после этого объявили розыск, и сейчас ее разыскивают по линии Интерпола. Такие ситуации продолжаются в Азербайджане. Гражданин Афганистана был задержан, когда он приехал в границу Иранско-Исламской республики в Азербайджан, и против него было возбуждено уголовное дело по факту нарушения государственной границы Азербайджанской республики. Он был арестован решением суда. После окончания наказания он обратился в государственную миграционную службу и получил статус беженца. И ему было присвоено статус беженца на тех основаниях, которые он впервые приехал и пограничникам рассказал, что я являюсь беженцем, я хочу получить статус беженца. И никто не был наказан, никакой государственный сотрудник не был наказан за то, что его арестовали, он 3 года сидел, и после освобождения он получил статус беженца. Защита лиц УВПК ООН, получивших статус беженца на основании Конвенции 51 года, неэффективна. Я здесь могу привести много примеров. Например, могу привести дело Шаек Караев против Азербайджана, которое было рассмотрено в Европейском суде по правам человека. В данном деле отмечено, что 28 ноября 2008 года Шаек Караев обратился в офис УВПК ООН в Азербайджан для получения статуса беженца. Когда мы дело отправили в Европейский суд, УВПК ООН нам представили письмо о том, что он не является беженцем, он не обратился в УВПК ООН для получения статуса беженца. Несмотря у меня в руках и сегодня находится бумажка, которая действительно, он обратился туда, и эта бумага хранится еще у меня. Он обратился и имел вот такую бумажку, что он обратился для защиты УВПК ООН. А когда правительство смещается, правительство начинает не защищать, УВПК ООН отказывается защищать таких людей. Еще было дело Чанкаева против Азербайджана тоже в Европейском суде. Так Европейский суд признал, что 3-я статья Конвенции Европейской нарушение. Также был Европейский суд вынес решение о нарушении статьи 13 Европейской конвенции. Также, я думаю, теперь я хочу озвучить предложение и замечание. Я считаю, что Центральное бюро Интерпола при объявлении розыска о гражданине обязан должен уточнить, является ли данное лицо беженца по основанию конвенции 51 года. Второе рассмотрение решения Генеральной прокуратуры об экстрадиции в Азербайджан и в Украине суды первой инстанции даже не обращают внимания на жалобы заявителя, на пытки и риск плохого отношения. Другая проблема связана с несовременным передачей о соответствующей организации информации о лицах. Когда мы в Украине задержали, я и пограничникам, и своим первым адвокатам, и работникам прокуратуры, и суд первой инстанции, который попросил, пожалуйста, информируйте посольство Германии и УВПК ООН о том, что я являюсь беженцем. А никто даже не информировал и никакой информации не отправили этим людям. Защита лиц со стороны УВПК ООН, получивших статус беженца на основании Конвенции 51 года, неэффективна. Как ответственная организация за исполнение Конвенции 51 года, деятельность УВПК ООН должна быть оживлена. Исполнение порядка судебного контроля в связи с жалобом на меры депортации и экстрадиции по принципу является эффективным средством юридической защиты. Но в некоторых странах, в частности, так как в Азербайджане и Украине, суды не имеют возможности повторного эффективного рассмотрения в случае необходимости ликвидировать решение, вынесенное в рамках своих полномочий. Очень большие проблемы имеются с переводом, который останавливает в границе разные иностранцы. Допустим, когда меня остановили в Украине, я попросил переводчика. Я даже попросил переводчика из прокурора, который меня допрашивал, который ходатайствовал перед судом, чтобы мне для экстрадиции в Азербайджан. И прокурор с помощью Google Translate переводил с украинского на азербайджанский язык
и ставили его в бланк прокуратуру и отдавал мне, говорит, на это тебе перевод, и еще подписал этого документа. И если я не попросил, он еще отставил бы сюда. Я просто не терпел в таком нарушении, то, что происходило перед моими глазами, которые я долго годы занимаюсь этим проблемам, которые защищают людей в этом сфере. Еще неуважение тех лиц, которые задерживают, которые останавливают. Вот это с помощью моего адвоката, который я получил в Украине, который адвокат мой получил, это с прокуратуры Украины. Вы посмотрите, пожалуйста. Алиеву Ахе. Это общее письмо. Это всем пишется в одном. Алиев Ахе. Кто я? Я гражданин Азербайджана, я преступник, я беженца. Кто я являюсь? Что это такое? Алиев Аха. Даже полностью имя мне не написано здесь. Алиеву Ахе. И дальше написали, что хотят. То есть каждый такой деталь мы должны обсуждать. Мы обсуждать, и по каждому деталю надо на высшем уровне, чтобы до конца надо пойти, до европейского суда, чтобы оценили таких незаконных действий. Спасибо за внимание. Извините, что я давно-давно не выступил на русском языке. Thank you very much. Well, I think that was pretty clear, showing how some states have difficulties in properly addressing the cases. I think another problem that we have also faced in our work on the issue of misuse of Interpol is certain states collaborating together in persecuting political opposition, journalists, civil society activists, those who are fleeing undemocratic regimes seeking protection abroad. And I would now like to give the floor talking and putting the attention towards Kazakhstan to Yevgeny Zhovtis. He is the chair of the board of the Kazakh International Bureau for Human Rights. He has been working also for a number of years on this issue as well with us on a number of cases, and I would like you to take the floor now. Thank you. Спасибо. Я попробую проблему разделить на несколько частей. И начну я с того, что с теми проблемами, с которыми мы сталкиваемся, крайне редко сталкиваются демократические государства. То есть из них почему-то никто никуда либо не бежит, либо когда убежал, почему-то не возникают проблемы с его убежищем и так далее. И с экстрадицией тоже. А у кого возникают проблемы? У граждан тех, кто бежит из недемократических, диктаторских или авторитарных стран. Стран с авторитарными или диктаторскими режимами. В этих странах идет политическая борьба. Эта политическая борьба приводит к тому, что из них бегут люди, причем разные. Бежит политическая оппозиция, которая не рассчитывает, что она увернется от карающего меча правосудия. Бегут правозащитники. Бегут журналисты, бегут гражданские активисты. Но что интересно, еще и бегут бизнесмены. Причем часто бегут бизнесмены, которые так или иначе были заподозрены в том, что они связаны с оппозицией, или тем более они ее финансировали. Еще группа, которых бегут, это родственники, друзья, знакомые. Потому что мы даже добавили к известному критерию политического заключенного, используемого в Европе, мы такой термин ввели – лицо, связанное с политическим заключенным. Потому что само это лицо не занималось никакой политикой, оно попало в водоворот преследования другого лица, который был связан с политическими, или его преследование связано с политическими мотивами. Поэтому мой первый тезис – мы имеем дело с большой разнообразной группой людей, которые убежали из своей страны. Еще один очень важный мотив связан с тем, что в своих странах в силу их режимов они не могут рассчитывать на безопасность личную и на защиту от пыток, и они не могут рассчитывать на справедливый судебный процесс. Просто потому, что вся судебная система обычно исходит из политических установок, прямых указаний,
То есть это не независимое правосудие. Поэтому любая выдача их в эту страну – это риск первого, второго и третьего. То есть отсутствие справедливого правосудия, защиты от пыток и даже возможных, так сказать, более тяжких последствий. Эти люди во многих случаях в различных странах получают убежище, становятся беженцами или находятся в процедуре получения убежища. И здесь я хочу задаться первым, с моей точки зрения, очевидным, но почему-то вопросом, на который нет ответа. Страны, из которых они убежали, обычно после того, как они убежали, открывают против них уголовные дела. По разным мотивам. Экономическим. А если уж не по экономическим, то там свержение конституционного строя, разжигание социальной розни, там набор большой. Понятно, что проверить обоснованность обвинений при таких системах очень сложно. И дальше у меня возникает такая, не у меня вернее, а у этой ситуации возникает такая вилка. Справа мы имеем УВКБ ООН, которая оценивает политическую мотивацию, отсутствие справедливого правосудия и так далее. А слева мы имеем Интерпол, который получает запрос, размещает Red Notice и начинает преследовать. Я всегда задаюсь вопросом, они между собой как-то вообще коммуницируют? Они друг с другом общаются, даже не на уровне признанного беженца, просто на уровне проявления ситуации. Такое ощущение, что никак. Одна линия идет Интерпола, мы тут преследуем уголовных преступников, вторая линия идет политического беженца, где устанавливаются политические мотивы. И эти линии на международном уровне вообще не пересекаются, потому что даже если человека в какой-то стране, значит, отказались от выдачи или отказались от исполнения красной метки, то это абсолютно не означает, что в другой стране того же самого Европейского Союза это снова не будет повторяться. То есть не работает система международной защиты, которую должен Управление Верховного комиссара обеспечивать. Не работает, потому что работает интерполовская процедура сотрудничества по вопросам уголовного преследования. Более того, ситуация еще более осложняется, о чем здесь уже упоминалось, что человек получает убежище от своей страны, от страны своего бывшего гражданства. Международная система правовой помощи не предусматривает защиту от третьей страны. И вот в ряде случаев начинается интересная технология. Запросы начинают посылаться через третью страну. Если есть возможность как-то привязать человека к той третьей стране, бизнес-интересы были, ездил он там, еще что-то делал, то есть какие-то правовые основания, но как-то на этом сконструировать какую-нибудь достаточно внятную уголовную правовую составляющую. Ее начинают формулировать, и ситуация обостряется, потому что уже международная защита как беженца не работает, это же не та страна, это не страна его гражданства, третья страна. Последние разы мы сталкивались с таким в отношении России и Украины, которые запрашивают экстрадицию казахстанских граждан. Казахстан запрашивал, ему отказали, человек получил убежище в той стране, и теперь работают третьи страны. И от защиты от этих третьих стран найти еще и сложнее, потому что, так сказать, с Россией, может быть, было бы попроще, там тоже понятно, с каким режимом. Украина сейчас вроде бы пошла по пути демократического строительства. Вот. Правда, с целым рядом, так сказать, родимых пятен советского прошлого, со всеми вытекающими последствиями и теми же связями. И вот эта вот конструкция делает людей беззащитными. Причем особенно это сложно, когда речь идет о, будем говорить так, о борьбе с коррупцией. Потому что тут политическое перекрывается, будем говорить, финансовым. Я очень люблю это выражение, что вообще борьба с коррупцией в наших странах не может вообще называться борьбой с коррупцией. Это вообще корпоративный дарвинизм. То есть такие сильные скушивают слабых. Вот. И в этом корпоративном дарвинизме все одинаково участвовали. И потом эта часть корпорации начинает гоняться за той частью корпорации, которая убежала и немножко была привязана с политикой.
И вы знаете, все это приобретает, если бы не трагедия людей, вообще сюрреалистические формы. Такой Кафка с Орвелом в одном месте. Вот с этим что-то надо делать с правовой точки зрения, потому что международное право все-таки содержит какие-то правовые ограничители. Оно пытается защитить, оно держит институт убежища, оно имеет специальный мандатный орган ООН. Но рядом, так сказать, прямой дорогой идете, товарищи, идет Интерпол, который аккуратно, так сказать, следует достаточно формальным причинам, за исключением тех случаев, когда он сверху имеет более четкие политические установки. И вот это непересечение этих двух уголовно-правовой сферы и гуманитарной сферы, связанной с убежищем, там, где подтверждены политические мотивы, очень беспокоит, потому что в Европе, в частности, несколько тысяч людей, в том числе из региона постсоветского пространства, в том числе из Центральной Азии. И эти люди все время находятся под определенной угрозой. Я закончу следующим. У меня часто спрашивают, ну вот, например, вот этот там председатель банка, он же, может быть, что-то украл? Ну как же, он же не должен быть безнаказанным? Бесспорно, он безнаказанным не должен быть. Точно так же, как и нынешний председатель банка, который занимается тем же. Проблема заключается в том, что пока в странах нет независимого, четкого правосудия, ему оно гарантировано не будет, а будет еще и более того политизировано, потому что будет определенный политический интерес во внутриэлитной борьбе, на политической борьбе. Поэтому с этими проблемами нужно что-то делать, в том числе как-то состыковать ОВКБ ООН и Интерпол хотя бы. Спасибо. Thank you very much. Thank you very much, Evgeny. Well, I think now I'll give you a minute to collect your thoughts while you prepare your questions, and I will use my privilege of being a moderator to ask the first question, also because I see that we have with us Murat Beketebayev, who is a Kazakh opposition politician, activist, and also a political commentator. And Evgeny mentioned the difficulty in obtaining protection in a third country, for example, in Ukraine. But we also often see cases of people who receive protection in one of the EU member states and are detained in another EU member state, risking extradition. And so I would like to briefly give the floor to Murat Bek to tell his story, because this is actually his very case, Murat Bek. And then I'll open the floor to questions. So please get ready. Добрый день. Я хотел бы принести свои извинения, потому что придется говорить чуть дольше, чем я рассчитывал. Дело в том, что организаторы этого мероприятия поставили две задачи, которые между собой полностью расходятся. Первая задача – как Интерпол должен помочь Украине поймать бывшее политическое руководство. А вторая задача – как Интерпол должен помочь оппозиционерам, правозащитникам, гражданским активистам спастись от своих авторитарных режимов. И в результате получается такой диссонанс. Поэтому, как клиент Интерпола, я могу сказать, значит, что касается первого, как поймать Януковича и прочих. Это не моя придумка, я просто перескажу тот опыт, который есть у Казахстана, у официальных властей Казахстана, которые борются с нами, в том числе со мной, как они нас ловят. Первое, значит, это прямые договора. За последние 6 лет Казахстан подписал несколько десятков прямых договоров с разными странами о правовой помощи. Вот последний раз Назарбаев был здесь, в Польше, подписал такой прямой договор. Понимаете, это упрощает. То есть они уходят от режима Интерпола, они приходят к прямым контактам. Поэтому Украине нужно взять этот передовой опыт и подписывать прямые соглашения с государствами, с кем удастся. Это первое. Второе. Вам нужно обязательно использовать вот эту схему, про которую говорил Евгений Александрович. Это работа через третьих лиц. То есть с нами, вот у нас есть два государства, это Украина и Россия. Они вроде бы между собой воюют, но по нашим делам они вместе. Мало того, я опубликовал на своем сайте переписку адвокатов, когда украинский адвокат пишет проект документов господину Будило, которого вы упоминали. Понимаете, проект обвинения. Украинский адвокат во время войны
Донбассе пишет проект обвинения и присылает следователю МВД России, и следователь МВД России Будила использует эти документы в своем производстве. Понимаете? То есть вот, это вот называется реальная работа. Поэтому вам тоже нужно использовать эти механизмы, которые есть. И третий механизм, который тоже нужно использовать, это тоже достижение Казахстана, Евгений Александрович о нем говорил, нужно брать заложников. Я понимаю, что это неправильно, но абсолютно адекватная схема, потому что берутся заложники. Тут не упоминалось, Алма Шалабаева, жена Мухтара. Выкрали из Италии, увезли на военном самолете, держали в Казахстане для того, чтобы вытащить. Только что отбили Срыма Шалабаева в Литве. Сейчас стоит вопрос по Татьяне Параскевич в Чехии. Вы не обижайтесь, но по моим неофициальным данным, Татьяна Параскевич, которая работала с Мухтаром Аблязовым, которой дали 2 года убежища в Праге, и которую сейчас чешская прокуратура пытается вытащить в Украину и в Россию, кто им помогает? Вы знаете такую фамилию Шокин? Бывший генеральный прокурор Украины, по моим неофициальным данным, лично занимается это делом, помогает чешским прокурорам вытащить Параскевич в Украину и в Россию. Ну, качество работы. Поэтому это вот как бы вам конкретные советы, как нужно доставать Янукович и всех остальных. Теперь, что касается второй задачи, которая есть. Дело в том, что Интерпол изменился. Я это подтверждаю, потому что мою жену впервые поставили в Интерпол в 2002 году. Мы сделали все, она была там до 2009 года. То есть убрать было невозможно. Сейчас, скажем, за год можно из Интерпола убрать. То есть это принципиальное изменение. Но я четко понимаю, что Интерпол – это большая структура, которую менять быстро и в нужную нам направлении невозможно. Понимаете, это в принципе невозможно. Поэтому я, значит, считаю, что нужно использовать те возможности, которые есть, но для Европы у меня есть предложение. У меня было 2 задержания, скажем, вот, то есть у меня было 4 задержания, но 2 задержания. В Испании меня задержали, я отсидел 3 недели в тюрьме, потом еще 3 месяца под арестом. Почему? Потому что они послали запрос. То есть они послали запрос в Польшу, то есть перевод, документы, пока ответили. В общем, в итоге Польша прислала документы, подтвердила, что я беженец. Потом Казахстан прислал документы на экстрадицию. Отказали, меня отпустили, понимаете? Ну, то есть это заняло суммарно 4 месяца. Хотя меня защищало там, очень много народу. Меня задержали в Латвии. Полицейский участок. Они связались со своей Министерством внутренних дел Латвии. Латвийцы связались с Министерством внутренних дел Польши. Те подтвердили, что я получил убежище, и меня через 3 часа освободили. Понимаете, механизмы. То есть 2 государства Евросоюза, Шенгенская зона, разные реагирования. Мне кажется, что вот именно здесь, в Европе, нужно вводить механизм, возможно, через Интерпол, информирование о выдаче убежища. Ну, то есть не через управление Верховного комиссара, а вот именно здесь. Почему? Потому что мой опыт подсказывает, что все равно Интерпол работает через местные структуры. И если местные министерства внутренних дел, юстиции будут между собой иметь общую базу данных и обмениваться, очень сильно упростит. Вы будете смеяться, последний раз меня задержали в Польше. Я прилетел из Риги 22 июля, а здесь было введено усиление паспортного контроля, потому